тебя! В атаку за мной! Покажи мне. Заперли с той стороны. Осмотрись вокруг.
Ведь только с той стороны. Видимо, заперто с той стороны.
Давай продолжим позже. Спорим, там куча серебра. Мне тут нужна помощь!
Эй, сюда! Сюда, на помощь! Жились, путь! Я буду молиться в этих стенах, не видя солнечного света. Я грешница, что отреклась от радости и жизни. Здесь, в своем вечном уединении, я отрекаюсь от земных удовольствий. Что ты делаешь в этом подземелье? Я посвящаю себя молитвам, покаянию и посту. Я сломал замок. Можешь идти. Но я сама выбрала такой путь. Я затворница. Это моя жизнь. Сидеть здесь взаперти? День и ночь до конца жизни? Странный способ чтить богов. Я живу в гармонии с миром. А что насчет тебя? Можно ли жить в гармонии с миром, отгородившись от него? Мир может быть очень жесток. Выйди же.
Твой бог не рассердится из-за пары мгновений. Давай. Ну? Я выйду, хотя бы чтобы почувствовать траву под ногами. А вернусь, покаюсь в этом. Я пришла сюда в темное время. Всюду был мор, голод. Тогда умер мой отец. Столько лет прошло. Интересно, каково это снова ощутить прохладный ветерок, тепло солнца, запах лаванды. Как странно.
гость осторожный, дом посетивший, безмолвно внимает. Чутко слушать и зорко смотреть, мудрый стремится. Thank you.
Что видишь, Сюнин? Huh?
Что бронишься, викинг? Это угли от погребального костра моих товарищей. Все они пали. Тяжелая утрата. Это не все. Пару дней назад я узнал, что дома в Норвегии всех моих родных унес мор. Всех до одного. Викинг. И жену, и детей. Моих милых. Как же тяжело. Ты должен оплакать их. Я не могу плакать. Я воин и отучился лить слезы. Ты позволишь мне заплакать? В каком смысле? Ты ведь викинг, как и я. Может быть, если ты мне позволишь, град слез прольется из моих глаз и облегчит боль. Представь, что я твой ярл, и приказываю тебе. Плачь же, викинг, плачь. Бесполезно. Я не могу. Не могу. Нет. О, боги. Ah!
уж нет. Будешь молить о смерти. Хорошо!
Расправь крылья, Сюнин.
Стань моими глазами, Сюнин. Huh?